Друзья, всем привет! Сегодня хотел бы рассказать, как у меня совершенно случайно получилось сдизайнить звук кликера из Last of Us. Совершенно не преследовал такой задачи. Просто хотел пощупать один очень прикольный, забавный, интересный плагин. Называется он Fart Machine. Это плагин, который генерирует звук газовых выходов человека, да, то есть пуканий, если говорить простым языком. Выглядит этот плагин вот так. Такой забавный дизайн у него. И звучит он примерно вот так. Правда, он почему-то очень тихий, я пока не до конца разобрался, но разберемся. И, естественно, первое, о чем я подумал, что в целом эти звуки можно использовать для каких-то sci-fi историй, для каких-то прикольных sci-fi звучков, потому что, ну, на самом деле, когда мы крутим ручку более влажный или более сухой звук, и мы сейчас говорим не о миксе wet dry, а конкретно о метеоризме, какой мы хотим, более влажный или сухой, а, получаются такие достаточно прикольные фактуры. Я его записал, этот звук. Вот как он у меня звучал записанный. Секундочку. И когда вот этот треск, такой кликовый треск я услышал, я подумал, что прикольно было бы поиграться с ним, возможно, с помощью синтезатора. Я использовал Faceplant, загрузил туда этот звук, вот он у меня, настроил огибающую, которая по нему ходит, и давайте я отключу эффекты. Мы послушаем, что в оригинале как бы у меня вышло. И потом я расскажу, что я применял. Так. В общем, я закинул в гранулярный отсек, скажем так, использовал гранулярный синтез. Хотел какие-то вот эти кликовые звуки, опять же, для того, чтобы использовать их в sci-fi оружии, например. В общем, сделал несложную LFO-шечку на то, чтобы просто стартовая точка проигрывания гуляла по всему сэмплу, и получился вот такой у меня звук. Естественно, можно грейнс менять, и будет разная степень грануляров, их будет больше или меньше. Вот давайте послушаем, если увеличить. В общем, вот такие вот прикольные влажные звучки. После этого я начал добавлять эффекты. Пока еще не знаю, чего я хочу. Просто экспериментируя. Non-linear фильтр. Немножечко у нас гуляла фильтрация. Ring modulation. Модулятор. Я хотел придать какой-то более электронный звук, более роботизированный. Затем формант фильтр, на который кинул рандом, чтобы немножко гуляло. И когда я применил Transient Shaper, как раз начали появляться вот эти вот кликер sounds, да, то есть звуки, похожие на кликеры из Last of Us, вот этого монстра, который постоянно кликами издает звуки. Именно здесь я уже начал понимать, что у меня ассоциации были именно с этим монстром, что я хочу попробовать сделать этого монстра, добавил дисперсоры, немного эквализации и питч-шифтер, то есть запитчил вниз. И вот он, получился этот звук кликера.
Ну, что-то похожее, да, такое кликающее, с каким-то таким влажным, потому что все-таки он кликает это ртом, соответственно, там есть какая-то жидкость, слюни, не знаю, что там, какие-то еще, может быть. Никто не знает, что там у зомби может быть. Дальше я этот звук записал. И, секундочку, верну ему это проигрывание. Вот он, такой у меня получился. А, он не играет у меня почему-то. И, посмотрев, как это реализовано в кино, решил просто в свой Шурик SM58, в который я сейчас говорю, записать какие-то звуки именно уже непосредственно звуки зомби, да, издающие какие-то гроулы, рыки какие-то, рычания. И записал низкий и высокий звук. Я верну здесь бас. Объясню потом, зачем я это убираю. Соответственно, высокий у меня звучит так. То есть я не пытался как-то качественно записать, потому что по-хорошему такие звуки рыков и звуки для монстров надо записывать в другие микрофоны абсолютно, которые пишут, ну, хотя бы там 96 килогерц, хотя бы 96, чтобы можно было пичить без потери качества, без потери высоких. Вот это все было в рамках эксперимента. И записал. Здесь я немножечко его поднял по форманте. То есть без него вот так. И чуть-чуть ужал. Далее я записал. Сейчас все отключим. Здесь уже запиченные звуки, оригиналы, наверное, я уже не покажу. Ну, по сути, это просто низкий рык уже был, и который я запичил вниз просто. Поднял ему сильно высокие, чтобы хоть как-то восстановить их. И немножечко ужал. И получился у меня вот такой вот. Давайте послушаем звук. Все вместе. Не могу сказать, что это то, чего бы я прям хотел. Хотелось, чтобы эти звуки были более слитные, чтобы это был как единый звук издаваемый. А сейчас слышно, что они записаны по-разному. И я решил использовать морфинг. Да, кто не знает, что такое морфинг, очень просто попытаюсь объяснить, очень быстро. Это когда один сигнал управляется огибающей еще какими-то характеристиками, частотными характеристиками другого сигнала. То есть у нас есть два звука, и один из этих звуков принимает форму второго, оставляя при этом какие-то свои еще гармоники, свои характеристики. Надеюсь, понятно объяснил. Это на самом деле отдельная тема, большая. И я начал творить. Сначала я смешал верхний и низкий гроул. Вот здесь, в этом. В Morph Pro 3. Мы уже слышим, что звук больше стал слитный. Вот, например, отдельно высокий и отдельно низкий. Что здесь интересного? Я сделал автоматизацию форманты, чтобы, ну, было как бы движение какое-то рта, движение его округлости. Ну, примерно в этой позиции мне нравится. Тут можно искать позицию, можно сделать, что больше будет низкого гроула, чем высокого.
Но так как здесь сама картинка уже, где монстр очень сильно кричит, все-таки здесь хотелось придать ему больше экспрессии, и я решил вот в этом положении оставить. Окей, и у меня был, опять же, кликер. Я попытался это все ужать, как-то склеить. Все вот тут. Вот так. Ну, вроде бы да, вроде бы и нет. Как бы. Немного еще эквализации. И я подумал, почему бы мне не использовать еще один морфинг, чтобы кликер тоже был как бы единым целым со всеми этими звуками. Я добавил компрессии в то, что есть. OTT. И добавил еще один Morph плагин. Можно это делать сразу в одном плагине, но так как я изначально не знал, что я буду делать, пришлось действовать последовательно. Ну, ничего страшного. И здесь уже я добавил к вот этим двум звукам, двум гроулам, звук кликера. Вот. Можно опять же в какую-то сторону это крутить. То есть это уже, скажем так, основной звук здесь становится именно клики, которые чуть-чуть берут с гроулинга. Вот. Ну, какой-то такой получается звук чужого больше из другой планеты, да? Вот. Ну, можно по-разному крутить, на разных звуках по-разному работает. Ну, допустим, пока оставим так. Еще ужал. Давайте еще чуть-чуть уменьшим вот так в сторону. Далее в общей группе я добавил еще немного конволюционного реверба. Лимитер. Еще у меня идет румчик небольшой на все на это. Но это уже когда я подставил картинку. То есть сначала звук я делал без картинки. Картинку я почти в самом конце уже подставил, поэтому звук у меня длиннее, чем нужно. Ну, как по мне, получилось очень неплохо, очень похоже. Так что, как видите, даже из звука метеоризма можно сделать какие-то интересные решения для кино или для игр. Поэтому, надеюсь, это видео было не только полезным, но и фановым. До новых встреч!